Здравствуйте, вы смотрите новости на ВТБ в студии Екатерина Романюк. Украинский вопрос рассмотрят в Европейском совете 16 июля. На этом настоял президент страны Петр Порошенко. В свою очередь президент ЕС Герман Ван Ромпе подтвердил изменения в повестку дня заседания. Киев намерен предоставить факты вторжения тяжелой военной техники в Украину со стороны Федерации для международного реагирования. Петр Порошенко отметил, что ожидает четкой и решительной реакции ЕС в соответствии с заключениями Европейского совета от 27 июня. Силы АТО продолжают фиксировать российскую поддержку боевиков на территории Украины. Возле антрацита Луганской области после зачистки местности от бандформирования на их огневых позициях изъяли мину, пакет зарядов, чехол на каску камуфляжа вооруженных сил России и сухой поек этой же страны. На Луганщине минувшей ночью террористы Продолжили атаку сил АТО. Боевики нанесли удар из установки «Град» по позициям украинских военных в Луганском аэропорту. Об этом сообщают в пресс-центре АТО. Из стрелкового оружия бандформирования, а также обстреляли блокпосты наших военнослужащих у поселка Старая Краснянка. В обоих случаях потерь нет. В то же время при попытке прорваться через блокпост возле села Зеленополе силовики уничтожили два автомобиля с наемниками. Точное число убитых уточняется, говорится в сообщении пресс-центра АТО. Украина прилагает максимальные усилия для освобождения летчицы Надежды Савченко и режиссера Олега Сенцова. Это беспрецедентный факт, что похищенные украинцы оказались в российской тюрьме, отмечает заместитель главы администрации президента Валерий Чалы. Российская сторона уже несколько дней не допускает к незаконно заключенной Надежде Савченко украинского консула. По поручению президента Петра Порошенко МИД Украины направляет ноуты международным партнерам. Реакция уже есть, и эта поддержка поможет решить вопрос, подчеркнул Валерий. Дончане будут с водой. Канал Северский Донец-Донбасс запущен в работу. Об этом сообщают пресс-службы Донецкого гурсовета. В мэре отметили, что еще минимум пять дней Донец будет получать воду с резервных водохранилищ по графику с максимальным давлением 17 до 22 часов. К нормальной водоподаче город сможет перейти после полного наполнения каналом. Напомню, 10 июня работа канала Северский Донец-Донбасс была приостановлена из-за артиллерийского обстрела насосной станции. Россия должна незамедлительно принять меры по деэскалации конфликта на Донбассе. Об этом шла речь во время телефонного разговора президента США Барак Обамы и премьер-министра Великобритании Дэвида Кэмерона, сообщает пресс-служба Белого дома. Лидеры двух стран в очередной раз пригрозили Москве ужесточением санкций и выразили обеспокоенность по поводу нарастающей напряженности в восточной части Украины. Россия снова проводит учения. Силы Черноморского флота в акватории Черного моря нанесли удары по отряду кораблей условного противника, сообщает пресс-служба Минобороны Российской Федерации. Были задействованы бомбардировщики, самолеты, прикрытия корабли, берегово-ракетные войска Черноморского флота. Кремль начал масштабные учения после того, как в НАТО объявили о старте маневров БРИС в начале июля. Процесс подготовки к ратификации соглашения между Украиной и ЕС идет по плану, отмечает заместитель главы администрации президента Украины Валерий Чалы. После визирования странами Евросоюза документ направят в Министерство юстиции Украины, затем он переходит к президенту и вносится в парламент. Соглашение является важным для Украины, поэтому спешка в процессе его ратификации неуместна, отметил Валерий Чалы. При этом на процесс подписания и содержание соглашения консультации в трехстороннем формате Украина-ЕС-Россия не влияет. Редактор Рейтинг Украины повышается. Агентство Стандарт Poor's изменило показатель с негативного до стабильного. Укреплению способствует стабильное правительство премьер-министра Арсений Яценюка. Отмечают эксперты. По мнению аналитика, улучшение кредитных рейтингов произойдет после предоставления Украине в полном объеме средств от Международного валютного фонда. Благодаря многосторонним заимствованиям государство в течение следующего года обеспечит свои потребности во внешнем финансировании. Миссия МВФ закончила свою работу в Украине. Планируется, что на основании результата визита Совет директоров решит, выделять ли нашей стране второй транш кредита в полтора миллиарда долларов. Премьер-министр Арсений Яценюк уверен, Украина выполнила все задания и отвечает критериям для получения финансовой помощи. Напомню, 30 апреля Совет директоров МВФ одобрил программу помощи «Стендбай» для Украины. Она предусматривает выделение кредитов в 17 миллиардов долларов. В ближайшие два года под 3% годовых. 7 мая получено первый транш 3 миллиарда 19 миллионов долларов. В правительстве разрабатывают новую программу экономии голубого топлива. Один из ее пунктов предусматривает уменьшение среднего температурного режима. Насколько может похолодать в домах украинцев, узнавала наш корреспондент Наталья Пруга. Батареи в украинских квартирах и бюджетных учреждениях могут стать холоднее. Кабмин попросил Минрегионстрой и Минздрав выучить возможность понижения температурного режима на 2 градуса. До сих пор по санитарным нормам средняя температура по квартире составляла 20 градусов. Правительство предлагает снизить этот показатель до 18. Вроде бы уменьшение несущественное, зато экономия ощутимая. По подсчетам специалистов энергорынка, таким образом можно сэкономить около миллиарда кубометров газа. Способов экономить нет просто. В данный момент, как бы, ну, я не знаю, то есть... Простая арифметика показывает, что в балансе не хватает там, от 4 до 6 миллиардов кубов газа, даже с учетом реверса. Понимаете? Понизив среднюю температуру, можно сэкономить даже вдвое больше, убежден эксперт по энергоснабжению Святослав Павлюк. По его словам, например, в бюджетных учреждениях температуру держат даже выше нормы. У нас в основном в секторе, в бюджетном секторе проблема в том, что... У нас в основном в общественном секторе проблема в том, что они перегреты. Решение, в принципе, правильно, но его нужно внедрять корректно. Без введения нормального института энергоменеджмента в каждом городе это будет неосуществимо. Установок с это, это не будет не Эксперты говорят, теперь главное определиться, каким образом изменять градус в батареях. Варианта два. Уменьшение температуры в энергоносителе, который подается в дом с центральной котельни. Или прокрутить кран на входе в здание. Но и то, и другое пока проблематично. Если этот краник закрутить, а они в основном в плохом состоянии, нарушается система циркуляции внутри здания, могут возникнуть мертвые участки, то есть куда-то не будет доходить тепло, и батареи будут холодные. Но и это не главное. Без установки тепловых счетчиков о экономии можно забыть. Почти все европейские страны давно следуют такой практике, из-за чего употребляют вдвое меньше энергии. К примеру, в Великобритании, где климат холоднее, средний температурный показатель в 18 градусов в целях экономии планируют понижать. Простые украинцы, как и британцы, к таким изменениям готовы. Кроме моей секрови вообще 16 всегда, и бабушка 75 лет, легче дышится. Надо экономить. Но с другой стороны, если учесть наши взаимоотношения сейчас с Россией, что нам нужно экономить, то, наверное, нужно всем каким-то образом собраться, потерпеть и, подождать лучших времен. Врачи уверены, понижение температуры на 2 градуса не должно негативно отразиться на здоровье украинцев. Главное – соблюдать нормы гигиены и регулярно проветривать комнату. Впрочем, Минздрав в течение месяца будет детально изучать этот вопрос. И лишь после официального вердикта правительство примет решение – на какой отметке остановить среднюю температуру в помещениях? Наталья Пругар, Владлен 0, БТБ. Ну а далее на БТБ анонс. Оставайтесь с нами до встречи. Европейский парламент начнет пленарную сессию в Страсбурге, а во вторник евродепутаты обсудят ситуацию в Украине. В частности, боевые действия на Донбассе и недавнее подписание соглашения об ассоциации между Украиной и ЕС. В четверг Европарламент проголосует резолюцию по этим вопросам. Один из крупнейших в мире авиасалонов «Фармбора» стартует в Великобритании. В связи с действиями России в Украине официальную делегацию Москвы на него не пригласили. Впрочем, «Фармбора» является коммерческим мероприятием, поэтому официальный Лондон не может запретить участвовать в нем частным компаниям из России. В посольстве Российской Федерации в Лондоне сообщили, что виз не получила большая часть российской делегации. У побережья итальянской Тосканы начнется беспрецедентная операция по перемещению круизного лайнера в Коста Конкордия. Два года назад он натолкнулся на риф и затонул, унеся жизни 32 человек. Теперь к корпусу лайнера прикрепят специальные контейнеры, которые придадут ему плавучесть и позволят отбуксировать в порт Генуи. Там судно разберут и утилизируют.